Sto qui, idolo nestale! Siva, mortolini! Muse! Affanno! E a concerta volta tragia! Thank you.
Thank you.
мне снилось, лестница крутая вела меня на башню. С высоты мне виделась Москва, что муравей. Народ внизу на площади кипел, и на меня указывал со смехом. И стыдно мне, и страшно становилось, и падая стремглав, я пробуждался. Молодая кровь играет, смиряй себя молитвой и постом, и сны твоими тени легких будут полны. Да ныне, если я невольною дремотой обессилен, не сотворю молитвы долгой к ночи, ой, старый сон не тих. Безгрешен, мне чудятся двойные дни. Господи, боевые, безумные потехи юных лет. Как весело провел свою ты младость, ты воевал под башнями Казани, и ради Литвы пришлось канат пожар. Ты видел двор и роскошь Иоанна, а я от отроческих лет по кельям скитаюсь, бедный инок. Зачем мне не тешиться в бою, не пировать за царскою трапезой? Не сетуй, брат, что рано грешный свет покинул. Верь ты мне, нас издали пленяет роскошь мысли, сын, ты о царях великих. Что выше их, и что же? О, как часто, часто они меняли свой посох царский и парфиру, свой венец роскошный на иноков главу смиренный, и в теле святой душою отдыхали. Здесь, этой самой келье, когда Кирилл многострадальный, уж праведный, здесь видел я царя. Задумчив, тих, сидел пред нами грозный, и тихо речь из уст его велась, а в очах его суровый раскаянья слеза дрожала. И плакал он, а сын его Фёдор, он цар
Его кончины свершилось неслыханное чудо. Палаты исполнились благоуханием. Стой!
Thank you.
Задумался, товарищ. Вот и хранится литовская, до которой тебе так хотелось добраться. Пока не буду в Литве, не могу быть спокоен. А что тебе Литва так слюбилась? Вот мы, отец Мисаил, вас многогрешный, как утекли из монастыря, как его себе не дуем, Литва ли, Русь ли, что гудок, что гусли, все нам равно, было к вино. Да вот и оно. Молодцы мои, пейте на здоровье. Спасибо, хозяюшка, Бог тебя благослови. Пусть на рельсы зажигайщиков, зажигайщиков.
ваш товарищ. Мирянин из пригорода проводил старцев до рубежа и дуба своя си. Горит-то, кажется, волк у бока пожива. Вот разве старцы? Ну, отцы мои, каково промышляете? Ох, плохо, сыне, плохо! Полушки вымолишь. Что делать с горя, и остальное пропьешь? Ох, пришли наши последние времена. Господи, помилуй, спаси нас! Что ты на меня так пристально смотришь. А вот что! Алёха, при тебе указ. Давай сюда! Видишь? Из Москвы бежал некий неречий Гришка Древнев. Знаешь ли ты это? Не знаю. Ну! И царь велел его еретика изловить и повесить. Слыхал ли ты это? Не слыхал. Считать умеешь? Нет, сыне, не умудрил Господь. Вот, вот тебе указ. На что мне этот еретик, разбойник Гришка, ты? Что ты, Господь, с тобой? Господи, спать, покой не оставят! Эй, кто здесь грамотный? Я грамотный! Я вот! Ну, читай! Слух читай! Чудо во монастыря, недостойный чернец Григорий из рода Трепневых, наущен дьяволом, вздумал смущать святую братью всякими соблазнами и беззакониями. Обежал он Гришка границы литовской, и царь приказал изловить его. И повесить! Здесь не сказано повесить. Врешь! Не всяко слово взрослого пишется. Читай. Изловить и повесить. И повесить. А лет ему, Гришке, отраду 50. Борода седая, брюхо толстое, нос красный. Держи его, держи, ребята. Что вы, пострел окаянные, вы чего пристали? Упокойся, Кришна. Нет, брат, молод, шутки шутить. Хоть по складам умею, хоть плохо разбирать.
сбиваю, а разберу, разберу, коли дело тут до петли доходит. Oh.
Thank you.
à moi cause, qui est une psaume, que moi je savais rien. Ganus, gaiarca mola, os mi fili.
Mm.
правителем ты станешь, старайся избирать советников надежных, бойся шуйского и света в колонне. Советник мудрый, Малков и Соль. Великий государь, челом бою. Преславный бития, достойный кого-то вот ты безбрежный. Преступная глава боярка мой, царского престола спасок. Нагло лжец, прежде клятву преступите, хитрый лицемер, лжец лукавый, насильня под шапкою боярской, обманщик лун! При царе Иване, покой, Господи, его душу, шуйские князья не тем подсчетом отличались. И что? А царь Иван Васильевич грозный, охотно бить тебя на угольках начальник. Сам своей царской лестнице орет твой бионит, посохом железным псалом священника пьяная. Нам люба мила, неальмельного колеса. О, что скажешь, шуйский князь? Царь, есть вести, и вести важные для царства твоего. Летель, что Пушкину, или тебе там столь принес посоль по тайне, а то приятели боярно поля. Государь, в Литве явился самозванец, король, паны и папа за него. Чем же она сона волчица в туму, все имя негодяй украл. Ha ha ha!
смеешься? Данилы, великий государь! Лежала кровавленный, тяжкой болью в сердцах, угличана села тереть, отдаваясь и к мишеню, и раздевая. Малютка тут погибший был. Дмитрий! Василий Иванович! Христом тебя и Thank you.
сердце яна, как тяжко знать, что молоту стучит в ушах, в гору, и проклятие, и душит что-то, и душит, и головой кружится, и глаза, и дитя, а голове твоя. Чудище!